Здрасьте. Здравствуйте. Как у вас дела? У меня прекрасно. Как у вас? Тоже неплохо. У вас там в Мордовии морозы? Тут так немножко. У нас потеплело, скоро весна. У вас это где? Это Белгород. Ничего себе. Ну что ж. У нас и зимы-то не было. Вот последние, наверное, недели две-три. Как Морозы появились. А так слякать, дождь. У нас также же все зима была. Да. А вы откуда? Саранск. Все-таки я угадал, да? Ну, надо же. Ну, вы просто похоже, ну, честно. Классические черты такой. Вот. Знаете, как показывают в, в различных передачах, где народные коллективы выступают и так далее. Первый раз кто такое сказал, если честно. Ну, разве это плохо? Ну, не знаю. Мне кажется, это абсолютно нормально. Может быть. Хорошо бы и знать и историю и культуру своего народа. Я понимаю, что у нас это не... Как я на мордовском языке свободно разговариваю. Вот, какая вы молодец. К сожалению, только я... Я всю жизнь прожила в деревне, где разговаривают на чистом мордовском. Ну, вот видите, как я сразу все определил. Какой я молодец. Но это, кстати, с очень положительной стороны вас характеризует, потому что большинство народов наших... В Татарские практически никто не разговаривает на мордовском. Я понимаю. В городах у нас у нас все города русифицированы, даже татарские, даже башкирские города. Я уже не говорю про э, Мордовию. Это уже много-много сотен лет происходит. И целенаправленно э, это Россия. Большинство жителей ваших, ваших краев называют себя русскими. Понимаете? Это да. И мне кажется, это не очень правильно. Я встречаю бурятов, которые называют себя русскими. Ну вот если я всю сюжете... жизнь. Нет, я полноценно называю себя мордовкой, потому что я знаю свою культуру, я знаю свой язык, я носитель своего родного языка. Это очень, Поэтому я это очень могу прям. с гордостью сказать то, что я мордовка. Вот, вот я это уважаю, знаете, я, я вот просто боюсь говорить, кто я по крови своей. Но я гражданин России. Но просто сейчас этот народ у нас не в чести. Мой народ у нас в стране так. не в чести. То вы по национальности? А вот угадайте, если я говорю, что я гражданин России, но мой народ в России не в части. <coughs> честно говоря, у меня даже догадок нету. С кем мы ведем СВО? Это печально, если честно. Я бы прекратила бы это все и приберение сделала, потому что каждый человек имеет право на жизнь. Я с вами абсолютно согласен. И... Но, поймите... Что прав... сейчас происходит, это очень ужасно. Но я почему это говорю? Что я очень уважаю вашу позицию и ваше отношение к истории и культуре своего народа, потому что я тоже владею украинским языком. Я не могу сказать, что совершенно, но мне кажется, что очень неплохо. И я, я украинский поверхностно знаю, могу немного что-то говорить, но если кто-то разговаривает на украинском, то в целом я могу понять. Ну, давайте я буду размовлять у мову э, моего народу, если вы наоборот. Я вроде все поняла, но это как-то, знаете, звучит очень странно. Потому что многие украинцы, которые тут сидят, они чаще всего агрессивны. Я то россиянин, понимаете? Просто я украинец по крови, а многие э, украинцы, которые живут в России, они уже. Так, собственно говоря, как и многие представители народа Мордовы, они считают себя русскими. Многие, большинство. Они забыли, что они украинцы. Я считаю, что это очень плохо. Это да. Но у нас нет ни одной украинской школы на всю страну огромную. Ни одной. От слова совсем. Это ужасно. Это ужасно. А у нас живет больше 6 миллионов украинцев этнических. Uh, у нас получается в школах, uh, изучают мордовский, ирзианский. Это я понимаю. Но это же украинская школа или мордовская школа. Это не школа, где изучают. У нас и английский изучают в школах. Но это же не английская школа. У нас английский, немецкий, французский Правильно. и китайский. Изучают. Но они же не становятся английскими, немецкими или китайскими школами. Они же все равно русские школы. Потому что математика-то преподается ну, да. на русском языке. Все остальные предметы преподаются на русском языке. А 6 миллионов моих соплеменников, так сказать, это же немало. Это не капля в море. А, ни одну... а вспомните, как мы требовали от соседней с нами страны наличия русских школ. Они же у нас не требовали наличия украинских школ. Почему мы могли взять на себя такую наглость и требовать от соседней страны наличия русских школ, если у нас ни одной украинской, мордовской, татарской, башкирской, вообще ни одной школы э, народов нашей страны нет. Чеченской, ни одной. Ну может, чеченские, кстати, и есть. Хотя очень сомневаюсь. Ой, похоже. Голый мальчик пришел, я понял, я помешал. Ладно. Да нет. Удачи вам в ваших... Это мой муж. Ну, Голый муж пришел, это тоже бывает. Мужья тоже иногда ходят голыми. Ну, не прям голый. Я понял вас, я понял. Ну, я вам скажу честно, меня больше интересуют женщины, чем голые мужья этих женщин. Ну, это уж, как говорится, потребности. Понимаю, понимаю. Ладно, надо активнее настаивать... На формировании все-таки э, очагов культуры народа в нашей страны, иначе они потеряются. Мы потеряли 90 языков за последние 50 лет. 90. Ну, в этом плане я с вами соглашусь. Потому что даже живя в Мордовии, я ни разу не видела вот, именно, где изучают мордовскую культуру. Я бы э, с удовольствием поддержал бы с вами беседу на вашем языке, но я не владею. Украинским владею, мордовским нет. Ну что ж, ну, тогда пожелаю... Боюсь, большинство мордовских слов будут непонятны. Ну, наверняка в русском языке есть заимствованные из мордовского языка слова, наверняка же есть. Нет. Из украинского есть. Много. Прапор, из Мордовского прапорщик, например, слово. У нас же нет слова прапор, у нас флаг, знамя. Э, прапор ⁇ это украинское слово, и слово прапорщик заимствовано из украинского. Слово ⁇ повстанец ⁇ Вот у нас нет слова ⁇ повстанья у нас ⁇ восстание ⁇ А человек, который совершает восстание, у нас ⁇ повстанец ⁇ А на украинском ⁇ повстання ⁇ То мы повстанца заимствовали у украинцев. А Корень слова остался ну, какой-то совершенно, но таких много, очень много слов. Колобок. Я знаю, то, что в русском языке есть такие слова, ну, которые позаимствованы с английского языка, с немецкого. Ну это, это с разных стран. Это, ну, это нормально. В любом языке есть заимствование, тут ничего страшного нет. А беда в том, что главный народ, ну, в кавычках но ну, все-таки как считается главный народ россии русский народ почему-то так считается он шовинистически относится ко всем другим народам и языкам он не считает что нужно бы живя на земле мордовии в городе саранск например но ну, хотя бы знать на минимальном уровне ну хотя бы на минимальном уровне язык народа который коренной на этой земле мне кажется это простая вежливость но нет Шовинистический колониальный смысл э, самого российского государства в сегодняшнем виде приносит упадок всем остальным народам. К сожалению. Вот, да. К сожалению. Ладно, я рад был с вами побеседовать, чтобы мы с вами не наговорили на статью уголовную. Пойду-ка я дальше лучше. Всего доброго. Да, и вам.